Калининградец пожаловался на поздний ремонт дороги на улице Горького. Он опубликовал видео в популярном сообществе во ВКонтакте. Время сейчас где-то без 5:11. Воскресенье. Нормально? Все происходит в районе дома 96В. В комментариях под роликом также отметились товарищи по несчастью. Некоторые пользователи соцсети посмеялись над ситуацией, а кто-то, припомнив жалобы на ремонт в дневное время, написал, что калининградцам не угодишь. Нормально. В Москве дороги почти всегда ночью делают, и никто не возбухает. Ну тут, если днем делать будут, то будут ныть. Совсем офигели в час пик такое устраивать. Не могли вот ночью это все делать? Молодцы, мужики, гоните понаехавших обратно всех в Читу.